думаю, что во Франции простора будет, простор будет. Хоть Генгамы играют от обороны, от печки, но когда команда, когда пружина команды разжимается, Кровец что-то может найти, какую-то лазейку. При помощи, конечно, лидеров Динамо, Ленса, Ермоленко. Ведь не секрет, что фланги киевского Динамо сейчас это очень грозное орудие. И, кстати, фланги генгама, они достаточно проблемны. Генгам больше атакует правым флангом. И там играет 35-летний защитник дачанин Якобсен, который просто уже не успевает возвращаться назад. Ленс вполне может его поймать на контратаке. Вполне. Левый защитник, он наоборот, он хуже атакует, более надежен. В этом плане, может, Ермоленко даже сложнее будет. Но вот дырки, которые образуются на правом фланге обороны, их вполне можно ловить на этом. Что не матч, у Генгама всегда процент владения мячом ниже 50, а то и намного ниже 50. Генгам атакует очень быстро. Генгам старается использовать длинные передачи. Генгам не держит долгом мяч и вообще контроль мяча это не сильное оружие Генгаму. Да, мы привыкли, там французы, техничные ребята. Генгам нет. Генгам это команда, которая атакует молниеносно, очень быстро. У команды быстрые нападающие, у команды очень хорошие фланги. И фланговые игроки умеют как отдавать острейшие передачи в разрез, так и выполнять подачи с флангов. У Жереса, сына знаменитого Алана Жереса, великолепная левая нога. Правый полузащитник пьеду простреливает, подает справа и роскошно просто. И Гингам отдаст инициативу Динамо. Динамо будет играть первым номером, мне кажется, даже будет играть первым номером на поле соперника. У Гингама не очень крепкая оборона. По пропущенным мячам Гингам занимает третье с конца места во Франции. Этим можно воспользоваться. У Гингама есть еще одна проблема. Гингам очень много пропускает в последние минуты. 10 мячей Гингам пропустил начиная в последние 10 минут, начиная с 81 минуты. То есть это говорит о том, что самому Гингаму, как правило, не хватает физики на весь матч. Этим тоже можно воспользоваться. Вопрос в том, насколько «Динамо» готова. Для Сергея Реброва это первые зимние сборы. В роли главного тренера. И мы видим, что... Методика совершенно другая. Раньше «Динамо» готовилась, как правило, через тренировочный процесс, не часто проводя товарищеские поединки, спарринги. Сейчас наоборот. Мы привыкли, что «Шахтер» готовится к сезону через спарринги. А перед «Баварией» команда не играла, ну, неделю точно, ни с кем. «Динамо», наоборот, в пятницу, по-моему, с «Параноэнсой» сыграла, в субботу с «Видиатоном». И получается, за пять дней до матча только прекратили спарринги. То есть пять дней, собственно, на подготовку непосредственно к Гингаму уже. Я не говорю, что это мало. Я говорю, что для киевского «Динамо» это необычно. У нас нет оснований не доверять Репрову, У нас нет ни оснований не доверять его тренерскому штабу и этой методике подготовки. Просто посмотрим, что из этого получится. И, конечно, будем держать кулаки, чтобы все получилось нормально. Гингам из тех команд, да, команда без имени, без трофеев практически два Кубка Франции. Команде более 100 лет, но толком она стала известна только в последние годы, в последние там лет ну, 20 максимум. Конечно, на фоне истории киевского «Динамо» это капля в море, но не история играет в футбол. И сейчас, если взять результаты последних 10 туров во Франции, то в этих 10 матчах Гингам набрал больше всех очков. Больше Марселя, больше ПСЖ, больше Монако, больше Леона, который лидирует. Это показатель, по-моему. Это показатель, который говорит о том, что Гингам сейчас в великолепной форме. Говорит о том, что Гингаму нужно предельно серьезное отношение и никакой недооценки тут в помине быть не должно. И я уверен, что Сергей Ребро все это знает и настроит футболистов на генгам, как на очень серьезного соперника.